Спасибо, пастор. Я здесь приветствую всех вас именем Господа Иисуса Христа. Аминь. Приятно быть в самое лучшее место воскресенья, в Доме Господне. Аминь. Подарите Богу большой оплеск, что ты Дом Господень. Мне приятно здесь быть, спустя долгие лет. Вот, и быть здесь, чтобы общаться с вами, говорить о Боге и служить. Со мной моя дорогая жена Лилия. У нас 4 детей, дети быстро растут. Вот. Те, которые были здесь тогда, они все были маленькие, уже большие. Дочка уже в 2-м курсе университета учится. Старший сын, он уже выше меня ростом, больше головы, да, выше меня. И следующий сын тоже. А самый младший Jasmine, который с нами сегодня. Мы рады за Божьей милости, благодати и помощь, которую Он нам оказывает. Слава Богу! Сегодня я буду делиться с вами Слово Божье. И сначала я бы хотел назидать и вдохновить вас, а потом скажу вам главное, что есть на моем сердце. Давайте закроем наши глаза, помолимся. Дорогой Иисус, я благодарю Тебя. Ты всегда актуальный, и Ты все время верный. Верность Твоя обновляется каждое утро. Даже когда мы не верны, это не влияет на Тебя. Ты все-таки верный. Ты верный утром, днем, вечером и до утра. Мы благодарим Тебя за возможность быть у ноги Твоих. Отец, я прошу Тебя, согласно Писанию, Иисус сказал, что время пришло прославить Сына Твоего. Так как Сын прославит Тебя, Господи, я прошу Тебя, прославляй Сына Твоего сегодня среди нас. Так как Он прославит Тебя, прослави Его внутри наших сердца через Слово, которое мы будем слышать. Прослави Его, Господь, среди нас, Господь. И если среди нас есть какие-нибудь человек, у которого какие-либо немощи, то ли духовно, душевно, физическое, я молюсь, чтобы оно было устранено, ликвидировано во имя Иисуса, силой Твоего Святого Духа, во имя Иисуса Христа. Я прошу Тебя, дай мне благодать, чтобы когда я буду говорить, они услышат голос Твой в голосе моем, во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий да скажет Аминь. Аминь. Воздайте Богу славу. Откройте со мной это слово назидание. Исайя 40 глава. Исайя 40 глава, с 27 стиха. Как же ты говоришь, Иаков, и высказываешь, Израиль, путь мой сокрыт от Господа, и дело мое забито у Бога моего. Разве ты не знаешь? Разве ты не слышал, что вечный Господь Бог, сотворивший концы земли, не утомляется и не изнемогает? Разум его неисследимый. Он дает утомленному силу, и изнемогшему дарует крепость. Утомляются и юноши, и ослабевают, и молодые люди падают. А надеющиеся на Господа обновится в силе, поднимутся крылья, как орли, потекут и не устанут, пойдут и не утомятся. Аллилуйя! В жизни израильского народа, в жизни семьи Якова, была ситуация, когда как будто все распадает, ничего не получается. Когда-то все было хорошо, а потом пришло время, когда как будто все не получается Божьим.
И как будто Бог скрыться, Бог не слышит. Понять, что происходит, трудно. В это время грех увеличивался. Люди жили в грехе, поклонение идола. Они поднимались в вершины, высокие места, и там идолы поклонялись. И слышать Бога было очень сложно. Мы пели сегодня, как ангелы пели и сказали: «Сядь, сядь, сядь, Господь Саваоф», во время царя Оси. И молодой человек, который стал царем, и за долгие лет, 52 года, он руководил, в конце его жизни он начал поклоняться идолам. И Бог молчал за долгое время. И пророк Исаия в это время служит этому царю и Господу. И как пророк он одновременно служит как судья. Он судил народа и представлял Бога. И когда Бог явился ему, он увидел состояние народа. Он говорит: я живу среди какие люди? Грешники. И я сам вижу себе, что я грешник. Будучи служителем, представитель Бога, он видит, что он сам что? Грешник. И он говорит: уста мои уже не чисты. И ангелы пришли и коснулся его уста с горячим уголем и сказали: ты очищен. И с того времени он принял призыв Божий серьезно. Когда Бог задал вопрос: мне нужно кого-то послать, и кто пойдет за меня? Он сказал: я пойду, теперь я очищен, уста мои очищен. Теперь я знаю, кто я. Я простой человек, и народ тоже простые. Мы все грешники, и нам нужна помощь. Не правда ли? Теперь я пойду, скажу им выход из ситуации. И Бог сказал ему: иди скажите им, что родился сына, и нареките ему имя чудный, советник, отец вечности, крепость, князь мира. Скажите им, что идет решение. Аллилуйя. Скажите своему соседу: идет решение. Идет ответ от Господа. А потом он начал служить им. И обратился к народу словами Божьими. И он говорит: что вы думаете? Разве вы не знаете? Разве вы не слышали, что Богу, которому мы служим, Он что? Не утомляется. Ваши грехи не утомляют его. Ваши болезни не утомляют его. Ваши проблемы не утомляют его. Что вы об этом не слышали? Он есть Бог. Каким бы проблемами у вас не было, какие бы ситуации вы не проходите, это на Бога не влияет. Это его не утомляет, не намогает. Он не устает быть милостивым. Он не устает быть добрым. Он не устает быть верным. Аминь. Он не устает быть целителем. Он не устает быть благословителем и спасителем. Он утомляется. Но наоборот, люди, которые ожидают от него, люди, которые надеются на него, люди, которые всегда ищут его, он дает им силу. Он дает им крепость. Он что делает? Обновляет. Обновление приходит когда? Когда тогда что-то заканчивается. Когда топливо заканчивается. Когда сила не хватает. Когда все, кажется, что распадает. Бог приходит и обновляет, освежает, восстанавливает. И моя молитва сегодня: идет в твоем пути обновление. Скажи: идет в моем пути обновление. Скажи соседу: Бог обновит твою силу. Бог обновит тебя. Бог обновит твои мечты. Бог обновит твою веру. Бог обновит твое ожидание. Ничего не пропадает у Бога. Аминь. Ничего не пропадает у Бога. Аллилуйя, аллилуйя. Иисус сказал: Господь, те, которые ты мне дал, я сохрани, и никто не пропал. Скажи твоему соседу: ты не пропадешь. Ты не пропадешь. Потому что надеющиеся на Господа Бог обновляет. Надеющиеся на Господа Бог обновляет. Да, ты много, возможно, питаться, не получать. Но я пришел сегодня заявить тебе, что Бог идет к тебе силой обновления, и ты обновиться. Обновление, обновление. Обновление – это твое участь. Обновление – это твое подарок от Господа. Обновление разум.
обновление сердца, обновление здоровья. Это твоя участь. Аллилуйя. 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 Для Бога нет старые, для Бога нет молодые. Это для нас есть молодежь и стародежь. Среднедежь нет. Вот. Он говорит, молодые падают. Разве не правда? Сегодня молодые падают. Они даже не могут бегать. В физкультуре мы встретим по Украине, по новостям, как на физкультуре маленькие дети падают, умирают. К сожалению. Но у меня есть новость для каждого из нас. Неважно твоего возраста, Бог может сделать тебя молодым. Освежить тебе, обновить тебе, что ты почувствуешь, как молодой орла с распрямленными крыльями. Аллилуйя. У Бога ничего не пропадает. Когда все кажется мусор, Он обновляет и делает их новое. И меняет ценность, и меняет важность. И приходит целостность, приходит что-то интересное. У Бога ничего не пропадает. И ты не пропадаешь. Скажите со мной, надеющиеся на Господа. Надеющиеся на Господа. Обновиться в силе и крепости. Скажите, это обо мне. Это для меня. Я изменюсь до неузнаваемости. Положительно во имя Иисуса. Аллилуйя. Знаете, нет лучшего Бога, как у нас есть. Даже нет сравнимого, нет подобного. Он дивный, чудный, прекрасный. Аллилуйя. Я хочу, чтобы вы это запомнили. Что христианская жизнь – это борьба. Это сражение. Библия говорит, как воин. Что воин здесь сражает. Как земледелец, он трудится. Аминь. Христианская жизнь – это не просто. Это есть противление. Библия говорит, что мы должны противостоять. Противостоять. Противостаньте дьявола, и что? Он убежит от тебя. Аминь. Если ты надеешься на Господа, противостоять дьявола очень легко. Потому что Иисус сказал, вся власть на небе и на земле дана мне. Сколько у дьявола осталось? Поэтому тот, кто надеется на Господа, он знает, что вся власть и вся сила у Бога. А у дьявола нет ничего. Все, что он делает, питается, показывает свои мускулы и так далее, это пустые шарики. У него ничего нет. И когда ты понимаешь, что Бог обещал тебе быть с тобой до скончания века. Быть с тобой до скончания века. Нет места страха и испугания. Аминь. Нет места этого. Главное, что ты надеешься. Ты надеешься. То есть ожидает всегда. Состояние ожидания. Все время состояние ожидания. И тот, кто ожидает, то получает. У меня мама такая пословица. Он говорит, ребенок, который всегда ближе к кухне, всегда сытый. Это ребенок может ожидать, что одно место идет к костру, второе ему. Но ребенок, который постоянно далеко от родителей, возможно, всегда будет голодный. И поэтому, когда ты всегда в доме Господне, шанс быть сытым велика. Когда ты всегда на собрании святых, шанс быть сытым велика. Когда ты всегда общение с Богом, шанс быть сытым велика. Скажите, я готов быть сытым. Потому что велика шанс. Великий шанс у меня быть в доме Господне. Аллилуйя. Я хочу поделиться с вами историю об одного человека. Евангелие от Луки, 1 глава. Откройте со мной. Я знаю, что история этого человека благословит тебя. Евангелие от Луки, 1 глава. И мы будем читать Деяния апостолов, также 1 глава. Если вы открыли, скажите аминь.
Как же многие начали составлять повествование о совершенно известных между нами событиях. И как передали нам отбившие с ним начало очевидцами и судителями слова, то рассудилось и мне по тщательному исследованию всего сначала и по порядку описать тебе, достопочтенный Феофил, чтобы ты узнал твердое основание того учения, в котором был наставлен. Аминь. Обратите внимание на 4 стих. Чтобы ты узнал твердое основание того учения, в котором ты был наставлен. Деяния апостолов, 1 глава. Первую книгу написал я к тебе, Феофил, о всем, что Иисус делал и чему учил от начала, до того дня, в котором Он, вознеся, дав Святым Духом повеление апостолам, которые Он избрал, которыми и явил себе живыми и по страданию своем, по многими верными доказательствами в продолжении 40 дней, являясь им и говоря о Царстве Божьем. И собрав их, повелел им: не отлучайтесь из Иерусалима, но ждите обещанного от Отца, о чем вы слышали от меня. Ибо Иоанн крестил водою, а вы через несколько дней после сего будете крещены Духом Святым. Посему они, сойдя, спрашивали его, говоря: не сей ли время, Господи, восстанавливаешь ты царство Израилю? Аминь. Я хочу обратить ваше внимание на 2 человека, Лука и Феофил. Феофил по всем параметрам, как говорят богословцы, это человек, вероятно, римлян, язычник. Но он почетный человек, человек достаточно почетный, человек офицер, человек имеет высокое положение в обществе. И все вероятность, что Лука тоже такой же, он не был евреем. Но он был один из тех, который в самом начале следовал за Иисусом Христом. Он не только следовал за Иисусом Христом, но он наблюдал за все события, все, что Иисус Христос сделал, чему он учил, и будучи врачом, он все зафиксировал. И он наблюдал за апостолом Павелом, и жизнь апостола Павела, и он был даже его другом. И апостол Павел иногда через него передавал послание другими братьями и сестрами. Но, видимо, между Феофилом и Лукой было какое-то отношение. Уважительное. Достойное отношение. И Лука знает некоторые вещи, которые Феофил не знает. И поэтому он решил однажды писать ему личную книгу. И книга Деяния апостолов была написана для одного человека по имени Феофил. И Лука пишет, что я написал тебе первую книгу. Тебе я написал, Феофил. И он посвятил всю эту книгу одному человеку, Феофилу. Его первая книга была Деяния апостолов. То есть дела, которые следователи за Иисусом совершали. Он посвятил все эти дела одному человеку. Почему? В его вторую книгу, которую мы называем Евангелие от Луки, он дает понять, что чтобы вера этого человека имела что? Твердое основание. Скажите со мной: Бог хочет, чтобы вера моя имела твердое основание. Это очень важно, чтобы я не колебался при любое волнение и испытание. Чтобы я мог стоять и преодолевать, и побеждать. Потому что я призван быть победителем.
Аминь. Скажи, я призван быть победителем. Победить зла. Аминь. И Библия дает нам понять, что он начал рассказывать ему все, чему Иисус учил, и то, что он делал. И Деяния апостолов, в его первой книге, он рассказывает, что когда Иисус воскресил силой Святого Духа, он побывал со своими учениками 40 дней. И в это время 40 дней было интенсивное общение, интенсивное открытие с множествами, многими доказательствами, доказывая, что он есть тот, кто умер и воскрес из мертвых. И он утвердил в их вере, что Иоанн крестил водою в покаянии. Но придет время, и недалеко, что они будут крещены Духом Святым и огнем. И это есть обещание, которое Бог дал им. И он начал все рассказывать Феофилу, слышит, чтобы твоя вера утвердится и быть твердой, твое отношение с Богом быть твердой, непоколебимой. Ты должен знать, что когда Бог обещает, Он исполняет. И Он готов доказать себя. Как Он доказал себе учениками. Я пишу тебе, чтобы ты знал, что Бог докажет себе в твоей жизни. Как Он воскрес из мертвых, чтобы у них не было сомнений в своей вере, и доказать себе, и быть с ним 40 дней, Он будет с тобой многие дней, и каждый раз Он будет доказывать себе в твоей жизни. Аллилуйя. Скажите со мной, дорогой Иисус, докажи себя в моей жизни. Библия говорит, что Бог доказывает свою любовь к нам тем, что Он, что сделал? Где пастор Юрий, чтобы задавал вам эти стихи? Что Бог делал? Он отдал Сына Своего, и Он умер за нас. Бог доказывает свою любовь тем, что Иисус умер за нас. Он отдал нам единородного, дорогой Сын, чтобы мы не погибли, но имели жизнь вечную. И вот Лука пишет своему другу и говорит, и он сказал им, что они должны ждать. И если они будут ждать, они получат то, что он им обещал. И все, что им надо, иметь терпение. Библия говорит евреям, что терпение нужно нам, чтобы получить обещанное. Аллилуйя. Иногда многие люди не могут получить, потому что не хватает терпения. Слушайте, когда у тебя терпение заканчивается, переключайте на долготерпение. Это тоже плод духа. И вот он пишет, Феофил, так я желаю, чтобы твоя вера имеет твердое основание. Чему ты научишься, это стоит. Придет время, ты увидишь результат. Главное, иметь терпение. Он сказал им, ждите обещанного. Ибо Бог пошлет к вам Духа Святого Своего. И когда Дух Святой сойдет на вас, вы примете силу. И они приняли силу. И он начал рассказывать. Слушайте, они однажды собирались и были единодушно. Ключ единодушно. И молились, и ожидали. И когда мы собираемся так, и в ожидании единодушно, и молимся, и ожидаем, и говорим с Богом, что-то происходит. И он говорит, пока они это делают, Дух Святой сошел на них. Я думаю, в это время вера, сердце Феофил начал прыгать от радости. Потому что есть детали, которые ты не знаешь, кто-то должен тебе рассказывать. Тот, кто был очевидцем, тот, кто был рядом, тот, кто видел, услышал. И поэтому мы собираемся так. Потому что иногда нам нужно, чтобы кто-то делился с нами своим свидетельством. Что он пережил, что он видел, что он прикасался или соприкасался в отношении с Богом. Аминь. И Феофил, слушая это, и пришел момент, когда он начал рассказывать ему. Люди удивлялись, когда Дух Святой сошел на них. Некоторые думали, что ученики, которые следовали за Иисусом, они напились самогоном.
Até para Israel escamu. Irana utramani takia visioli. E a Ruth na ploshidie. Na stoka sto. Ludi sabirayushe isivo mira. Smagli slishat ikiazik. Afrikaans is Egypti. Afrikaans is Ethiopi. Afrikaans is Rayone Vosli Livi. Mesopotamie. Azië. Se naturally slishat. Ik radnoi rich. Na richi. E a chuma nislishat. Kak eti ribiata. Slaviat gospoda. A drugie skazali etenie sto udivitinae. Zainteresowali. I Luka piszit. I druk Piotr stajot i gawari, słuchajcie. To, co wy widzicie, to jest очередное обетование, обещание Божье нам, и детям, и юношам, и дочерям нашим, и старшее поколение. Бог обещал изливать своего духа на всякую плоть, и на рабыни, и на служащих. И будут знамения и чудеса в облаках, солнце превратится в красный, и луна превратится и так далее. И я думаю, что Феофилом начал происходить. Я молюсь, чтобы то, что происходит с Феофилом, происходит с тобой. Знаете, что с ним происходит? Вера у него начала качаться. Любовь к Богу начала уже расширяться. Он начал стать сильным. Начал стать крепким. Он начал ощущать помазание Божие. И Петр начал говорить. По мере, как Петр начал объяснить им, что Иисуса из Назаря, который Пилат хотел освободить, но ваши отцы были против и предали его смерти. Этого Иисуса Бог воскрес из мертвых. И о нем Давид говорит, что его тело не познает, что тленное. И так далее. И люди задали вопрос, теперь скажите нам, что нам делать? Есть такой момент в жизни, когда ты не знаешь, что делать, когда ты слышишь Слово Божье. И ты задаешь себе вопрос, что мне делать, чтобы познать истину, которая мне необходима для своей свободы и чуда и победы. Аминь. И там было сказано, покайтесь и креститесь, и получите обещанное, которое предназначено кому? Вам, и детям, и дальним. Аллилуйя. У Бога есть обетование для вас сегодня. Аллилуйя. И эта книга я могу продолжать читать вместе с тобой, как Феофил читал. Но книга была предназначена сначала для одного человека. Если настолько было важно, чтобы Феофил знал, чему учил Иисуса, и все, что он сделал, когда он был на земле, тогда это важно тебе тоже знать. Если Бог усмотрит, чтобы одному человеку писать целую книгу Деяний апостолов, человек, который был язычником, который был заинтересован знать о Христе, и эта книга ему помогала, я думаю, что эта книга поможет тебе также. Аминь. Вот почему Феофил сохранил эту книгу до наших дней. Бог заботится Духом Святым, чтобы эта книга была сохранена. Потому что повествование в этой книге сделает твою веру крепкой и твердой. Аминь. И когда Феофил начал читать, он понял, что однажды Петр и Иоанн пошли молиться во время молитвы. И они подошли к храму. И при воротах сидел хромой человек, которому 40 лет, родился такими хромым. Никто не был заинтересован в его ситуации. Его сажали для милостыни. Но этот день что-то изменился. Потому что его учили, что деньги главные. Деньги главные. Он приходил, его сажали, он просил милостыни. Все проходили в храм, и никто не знал, как ему помогать.
и никто даже не пытался ему помогать, кроме давать ему милостыни. Но у Петра и Иоанна было нечто больше, чем просто давать милостыни. У них было что? Иисуса. И это послание изменит взгляд Феофила, что не деньги главное в жизни. Главное иметь Иисуса. Ибо Иисус сказал, тот, кто имеет Сына Божьего, имеет что? Жизнь. Давайте скажем вместе, тот, кто имеет Сына Божьего, имеет жизнь. Никто через деньги не мог подать жизни этому человеку. Никто через деньги не мог давать ему исцеление. Не мог решать 40-летние проблемы. Но Иисус за секунд, за минут решил проблемы этого хромого человека. И это дает мне твердую веру во Христе. Аллилуйя. Библия говорит, они сказали ему, серебро и золото нема. По-украинскому. Но что мы имеем? Стань во имя Иисуса Христа. Это было настолько просто. И я уверен, что сегодня что-то в твоей жизни поднимется. То, что долгое время не решается, во имя Иисуса Христа решится сегодня. Аллилуйя! Воздайте Богу славу. Вот так мы верим. Что значит верить в Бога? Или иметь веру в Божию? Это значит две вещи. Согласиться с Богом и повторить за Богом. Согласиться с тем, что Он говорит, и повтори за Ним. То, что Он делает, повтори. Не переживай результат. Он сам позаботится о результате. Итак, Феофил начал понять, что ученики просто повторили за Иисусом. Вплоть до того, что некоторые сказали, что эти люди, видно, что они были с Иисусом. Он писал, Лука писал. Потому что, когда говорили с ними, поняли, что они не образованы, не научены, но что-то отличался от всех остальных, что видно, что они были с Иисусом. Потому что они повторили, что Иисус сделал. Аллилуйя. Иисус сказал, я даю вам власть и силу, чтобы изгнать бесов, исцелить больных. И они так и поступили. Просто то, что видели, то и делали. Поэтому Лука считает, что название книги должен быть «Деяние». Дела ученики Иисуса Христа. И у тебя может быть такие же дела. Потому что ты следователь за Иисусом Христом. Аминь. О, что у Петра не было проблемы? Были проблемы. В второй книге его Евангелие от Луки. Лука пишет, Феофил опять, и говорит, узнаешь, что у Петра дома были проблемы, теща даже имеет проблемы, у него постоянно горячка. Иисус приходит и прикасается к ней, и болезни уходит. То есть, ученики были проблемы. Они даже задали вопрос однажды, он пишет, мы оставили семью, мы оставили все, мы оставили дела наши, и идем за тобой, что мы будем иметь? Он сказал, всякий, кто оставит дома, жене, детей, земля, дела, и идущий за мной, ради Евангелия и Царства Божьего, в этой жизни получит сколько? 100 крат. Потому что у Бога ничего не пропадает. Аминь. Итак, Лука пишет, Феофил читает и принимает. И согласуется с тем, что читает и слышит. И Лука пишет, объяснение – это чудо возле ворота красным перед храмом. Люди удивлялись. Начали задавать вопрос, как же это 40 лет теперь ходит? И Петр выходит и говорит, этот человек исцелился по нескольким причинам. Он сказал, вера именем Иисуса. Аллилуйя. И имя Иисуса, вера от этого человека именем Иисуса. И имя Иисуса укрепило всего, который стоит пред вами. Аминь.
ni какая-то сеанс мы провели. И он говорит, это не от нас, но вера этого человека и имя Иисуса хлопали ладони и произошло чудо. Вера от этого человека и имя Иисуса скомбинированы дает что? Чудо. Имя Иисуса плюс его веры приносит укрепление. Другими словами, твоя вера изменит тебя сегодня. Твоя вера изменит тебя. Скажите со мной, моя вера изменит меня. Аллилуйя. Моя вера изменит меня. И Евангелие от Луки, он начал говорить. Феофил, смотри. Иисус однажды идет, и его встречает сотник. И сотник просит, у меня слуга болит, приди и исцели его. Иисус сказал, да, я пойду с тобой. Но по дороге встречает женщину, у которой кровотечение. Женщина говорит себе, внимание, женщина говорит кому? Себе. Скажите со мной, говорить себе. Это решение. Это действие веры. Когда ты говоришь себе, сегодня я иду, но вернусь другим. Сегодня я пойду на молитву, но вернусь другим. Сегодня я иду на собрание, но вернусь другим. Сегодня я иду на молитву, но возвращаюсь другим. Ты говоришь себе то, что ты ожидаешь от Бога. Ты говоришь себе то, что ты веришь, что Бог обещал тебе. Аминь. И она говорит, если я, не кто-то другой, если я прикоснусь к краю одежды его, я выздоровлю. Я выздоровлю. Если я сделаю шаг, я выздоровлю. Моя вера плюс его имя дает взрыв чуда. Если я и он будут вместе, что-то изменится в лучшую сторону. Вот вся Евангелие. Если я и он будут вместе, наша жизнь изменится. Если я и дом мой будем верить, мы спасемся. И Библия говорит, она прикасалась, кровотечение истекло, остановилось. Иисус сказал, кто-то прикасался ко мне, люди возмутились, ученики возмутились, многие тиснут тебе, как ты мог это сказать? Конфуз, замешательство. Иисус сказал, нет, кто-то прикасался ко мне, нет, кто-то прикасался ко мне, прикосни к Иисусу сегодня. Иисус сказал ей, женщина, дочерь, вера твоя спасла тебя. Твоя вера приносит тебе спасение. Твоя вера приносит тебе исцеление. Твоя вера приносит тебе что? Освобождение. И Лука пишет, 13 глава, что была женщина, которая была скрученная. Скрученная. И она была дочка Авраама. И это был день субботний. Иисус увидел ее и сказал, женщина, ты освобождаешься. Фарисей сказал, как это можно? Как это? Это день субботний, день религии, день ритуал, день обряд. Мы против исцеления. Исцеление для нас это труда, а для Иисуса это хлеб. А хлеб нужен не только понедельник или субботу, нужен во всякое время. И Библия утверждает, что Лука пишет, что эта женщина выпрямилась. Иисус сказал, эта женщина, сатана за 18 лет что? Связал. Разве не надлежало бы ее освободить от узы дьявольских? Надлежало. Надлежало. И я уверен, что сегодня кто-то освобождается от узы, долговременной узы своей жизни. Бог даст тебе свободу. Аминь. Я вам сказал, вера, это значит согласиться. Согласиться. Или повторить, что Бог делает. Аминь. Если вы будете внимательны, я много пророчеств вам. И буду так. Аминь. Согласиться, и будет для вас. Итак, я буду согласиться, потому что событий очень много там. И Феофил пишет, 4 глава,
18 стих. Евангелие от Луки, что Иисус вошел в храм, взял книгу и сказал: «Дух Господний на мне, ибо Он послал меня благовествовать кому? Нищим, исцелять сокрушенных сердцем, отпускать измученных на свободу и проповедовать лето Господне». Потом закрыл книгу и сказал им: «Ныне же это Писание исполнилось в ушах ваших». И это что дал Феофилу? Когда он начал это читать, он понял, что Бог реальный. Он Бог, который заинтересован в простые люди, их проблемы, их ситуации. Что Бог приходит, чтобы говорить нищим благую весть. Весть, которая обратит их жизнь в лучшую сторону. Аминь. Исцелить те, которые имеют разбитые сердца. Отпускать измученные на свободу. Чтобы люди знали правду. Аллилуйя. Аллилуйя. Что Феофил, ты можешь полагаться на Иисуса. Он помазанник. И когда он начинает читать Деяния апостолов, Феофил начинает понять, что я тоже могу. Потому что 10 глава Феофил начал читать эту книгу. 10 глава он начал читать, что быть человек набожный. Набожный, Корнелий, вы знаете его. И в это время он молился, и с другой стороны ученики Христа тоже молился. Петр пошел в транс, и Бог явил ему сосуд с различными четвероногими животными. И Бог говорит: закали и есть. Он говорит: я никогда не ел ничего нечистого. И Бог сказал: то, что я осветил, не называй что? Нечистым. Вы знаете, что сложно в нашей христианской жизни? Любить ближнего. А вы знаете, кто такой ближний? Это тот, который тебя ненавидит. Это тот, который тебя не любит. Иисус сказал: если вы любите тех, которые любите вас, в чем разница? Мир тоже так делает. И когда задали ему вопрос, кто такой ближний, он принес притчи о человеке из Иерусалима, который ушел и по дороге разбойники побили его. И кто ему помогал? Самарян, который был врагом. И поэтому любить ближнего, как самого себя, это значит любить тех, которые тебя не любят. Благослови ненавидящие вас. Это есть Евангелие. Феофил, не люби только римлянин, но люби евреи. Люби Самсона. Люби тех, которые говорят плохо о вас. Злословляй тебе, корми их. Вот что значит любить ближнего. Часто мы, христиане, мы любим задавать вопрос: кто такой мой ближний? Такой интеллигентный вопрос. И мы знаем, что ответ нам не дадут. Я вам скажу: твой ближний – это тот, который ты думаешь, что тебя не любит, ненавидит. Твой враг. Именно он есть твой ближний. Те, которые любят тебя, они уже твои. Это правда. Читайте притчи, все притчи о ближних. Это не те, которые тебя любят. Это те, которые тебя ненавидят. Это те, которые тебе трудно простить. И не они должны к тебе первый прийти, а ты должен к ним первый обратиться. Чтобы помогать им. И поэтому Феофил, изучая все это, читая все это, он начал понять, что значит быть христианином. Нелегко быть христианином в одиночестве. Но легко быть со Христом. Аллилуйя. И вот, я выйду последние истории из этой книги. 10 глава, также Деяния апостолов, когда 38 стих. Лука пишет: Иисус был помазан Духом Святым и ходил, благотворя, исцеляя, освобождая все, кто был одержим. Аминь. Это была его миссия. И эта миссия унаследовал его ученики. И сегодня я пришел к вам, говорю вам об этих 2 книги. И хочу бросать вам вызов: снова изучайте эти книги.
Представьте себе, что это вы, Феофил. Аминь. Представьте себе, и все, что пишется там, пишется для индивидуала, к человеку, чтобы он принял это. Это не принимай как для массы, принимай как для себя, как личность, как индивидуал. Не читай как для кого-то, чтобы готов проповедовать для другого человека. Читай как для себя. Аминь. Изучай его как для себя. Первую книгу Деяния апостолов и второй Евангелие от Луки. Читайте как для себя. Вы сделаете себе многие открытия. Вы сделаете себе. Вы откроете себе много чего, что вы раньше не понимали. Потому что это касается личности. Аминь. Я буду молиться за вас. И прежде чем я буду молиться за вас, я хочу обратить ваше внимание на Евангелие от Луки, 1 глава, 4 стих. Чтобы ты узнал твердое основание того учения, в котором был наставлен. Это первое, о чем я хочу, чтобы мы помолились. Потому что это очень важно. Люди Галатии, Павел пишет, что случилось с вами? И сказал, о, немысленные Галатии. Вы начали в духе, и теперь заканчиваете где? В плоти. Он говорит, чудеса, которые совершались среди вас, это было что? От плоти или по вере? По наставлению, что? Веры. Когда человек будет наставлен в вере, ветер учения его никогда что? Не унесет. Бури и штормы не унесет. Он, пробивая сквозь, идет против течения дьявольских. Аминь. И он становится твердым. И он может другими помогать. Вот смысл Деяния апостолов, что эти люди побивали с Иисусом, побивали в его учение, его наставление, поверили в него, что все, что он сказал, так и было. Они демонстрировали, что сила Божья реальна. Они демонстрировали знамения и чудеса. Они сделали то, что Иисус сказал, что они могут делать. Что если они будут веровать, они могут сделать больше, чем Он, Иисус Христос. Аминь. Они могут спасать людей. Они могут изменить нас. И сегодня мир изменен благодаря деяниям этих апостолов. Аллилуйя. Я недавно был в стране Нигерии. Конечно, это 45 минут по самолету от моей страны Ганы. Но что я удивился, через каждый квартал это слишком, через каждого дома церковное здание. Там, где мы жили, у Гуду, в Лагосе. Я удивился. В воскресенье пробки, с 2 до 4 пробки, невозможно. Весь Лагос, пробки. Знаете почему? После собрания верующие идут домой. Верующие идут домой. Меня это удивило. Не было возможности ехать. Пробки. Люди возвращаются из собрания. Идут домой. Это было замечательно. Аллилуйя. Моя молитва, чтобы в Украине были пробки благодаря христианам. Что верующие, знаете, пастор, ранние 90-е, от 90 до 95, все кинозали, все театры, все здания, залы, актовые залы, школы, техникум, училище, все были забиты церквями. Это правда. Потому что после Советского Союза все программы исчезли, и христиане захватили это. Иначе церкви во все места. Но пришло время, мы охлаждались. Я уверен, что время обновления приходит. Время обновления уже настало. Чтобы мы были обновлены в силе и крепости. И взяли наш крест. И взяли Слово Божие. Как Лука взял и повествовал одному человеку Феофилу. Индивидуальная евангелизация. Он говорит Феофилу, как быть настоящим христианином. Он уделил достаточно время, писал ему целую книгу, 28 глав Деяний апостолов. Он писал целую книгу Евангелия от Луки,
благая весть от Луки. И я знаю, что ты можешь также повлиять на кого-то. Есть Феофил в твоей жизни, который ты должен повлиять. Есть подобный Феофил, ближний твой, которому ты должен повлиять. Аминь. Аллилуйя. Есть Феофил в твоей семье, который ты должен повлиять. Аллилуйя. Есть Феофил, в тебе есть много богатого. Есть сила Божья, есть благодать Божья, есть милость Божья, есть мудрость Божья, есть откровение, есть слово, и ты можешь повлиять на кого-то. Встаньте, пожалуйста. Аллилуйя. Аллилуйя. Феофил говорит, Лука пишет, Феофил и говорит, слушай, что Петр говорит, день, когда их арестовали, потому что они исцелили человека именем Иисуса. Мужья израильские, что дивитесь всему? Или что смотрите на нас, как будто бы мы своей силою или благочестием сделали то, что он ходит. Ты будешь ходить. Исаия говорит, кривые пути он сделает прямыми. Аминь. И твои пути будут прямыми во имя Иисуса. И он говорит, Бог Авраама, Исаака и Якова, Бог отцов наших, прославил Сына Своего Иисуса, которого вы предали и от которого отреклись, пред лицем Пилата, когда он полагал освободить его. Давайте скажем вместе, Бог Авраама, Бог Исаака, Бог Якова, прославил Сына Своего Иисуса, и он прославит его сегодня в моей жизни. Но вы от святого и праведного отреклись и просили даровать вам человека-убийцу, а начальника жизни убили. Всего Бог воскрес из мертвых, чему мы свидетели. И ради веры во имя Его укрепило всего, которого вы видите и знаете, вера, которая от Него даровала Ему исцеление, и все пред вами всеми стоит. Аллилуйя. Ради веры во имя Его укрепило. Если у вас сегодня есть какие-то вопросы, то ли духовные, давайте начнем с духовных вопросов. Имя Иисуса выше всякого имени на небеса, на земле и преисподней. 3 уровень. Уровень духовный небеса, уровень земного и преисподней. Его имя на небеса и на земле и преисподней выше все имена в этом пространстве. Поэтому, чтобы не пытаться удержать вас из духовного мира, можно избавиться сегодня верою именем Иисуса Христа. Потому что Его имя превозносится над всем именам и выше всякого имени. Аминь. Аллилуйя. Поднимите ваши руки. И конечно, в это время ты начал молиться своим языком. То, что тебе мучит, то, что не дает тебе покой. Произноси имя Иисуса выше. Это имя, которое мешает тебе в твоей жизни. Те духовные силы, те мертвые духи, проклятия, болезни, все, что из духовного мира давит тебя, да будет искоренено, да будет разорено, да будет уничтожен, да будет ликвидирован во имя Иисуса. Именем Иисуса я провозглашаю силу Божию. Я провозношу имя Иисуса выше всякого имени. И арестую всякого нечистого духа,
всякого демонического духа я арестую прямо сейчас именем Иисуса Христа. И я освобождаю всякого, кто был связан. Я освобождаю вас на свободу именем Иисуса Христа. Разрушаю всякие канаты демонические, всякие цепи, всякие ярмо, да будут уничтожены прямо сейчас, раз навсегда. И я повелеваю тебе, сатане, убери свои руки. И Боже не возложи на детей Божьих. И все, что ты возлагал на них, убери вон. И Боже не возвращайся к ним во имя Господа Иисуса Христа. Те обстоятельства, которые влияют на ваши эмоции и чувства, и душевное состояние, и ваши воли, во имя Иисуса я арестую всякие влияния дьявольские, всякие стрелы их, я перенаправлю их обратно. Дьявол, уберись прочь и вон во имя Иисуса Христа. На те, которые ты действуешь, их сознание, их разуме, и бросай их депрессии. Во имя Иисуса я молю за обновление разума, обновление сердца, обновление мечты. Я молю и провозглашаю жизни сердца этих людей, жизни во все уровни. Уровень воли, уровень эмоций, уровень чувства, уровень желания, уровень интеллекта. Я провозглашаю Божьей жизни в этих людей. Ради веры именем Его, имя Его укрепляет. Положите сейчас ваши руки на физическое тело, там, где у вас что-то болит. В этом зале Он уже начал исцелить. У кого-то ухо открывается уже. Так Лука писал, Феофил, когда Иисус учил, явилась сила Божья в исцелении. И прямо сейчас Бог исцеляет. Он исцеляет уши. Чье-то ухо открылось. Есть человек, у которого камень почки. Сегодняшний день, когда ты будешь дома, это камень высыпать. Высыпаться. Это камень Бог избавляет тебя от них. Сегодня, этот день, 24 ноября, Бог освобождает тебя от этих камней почки. Есть человек здесь, у тебя муж, его имя Игорь. И сегодня утром вы поссорились. Вы настолько поссорились, ты боишься. Какой-то страх захватит тебе. Бог говорит, ты вернешься домой сегодня. И все восстановится. Примирение придет. Игорь полюбит тебя, как никогда. Бог работает на его сердце. И тебе не придется вмешаться Божье. Бог взял под контроль жизни Игоря. Положите руки на место, где у вас болит. У тебя пяст болит. Бог исцеляет тебя. Долгое время это большой палец на правой руке у тебя болит. Бог исцеляет сейчас. Господь ты сказал в своем слове через пророка Исаия, что ранами Иисуса мы исцелились. Каждая рана Иисуса говорит о нас и говорит за нас. Я провозглашаю исцеление в те сферы нашей жизни, где их нужен. Я провозглашаю даже на уровень клетки, те клетки, которые потерпели повреждения и не могут функционировать, те органы в нашем организме, которые не работают. Я провозглашаю обновление. Я провозглашаю жизнь прямо сейчас. Ухо открывается, глаза восстановить, камни почки высыпай во имя Иисуса Христа. И я прошу тебя, Отец,
И миним Иисуса да придет укрепление. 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 Укрепление нашей веры. Укрепление нашей веры. Укрепление веры. Укрепление веры. Укрепление хождения с тобой. Укрепление в любви. Укрепление в надежде. Укрепление в любви. Укрепление в надежде. Ибо именно это есть то, что в нашей жизни. Вера к Тебе. Надежда и упование на Тебя. И любовь к Тебе. Всем сердцем нашим. Господь, укрепи сердца. Укрепи душу. Укрепи разум. Укрепи физическое здоровье. Я благодарю Тебя, что Ты услышал нашу молитву. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий да скажет. Аминь. Воздайте Богу славу. Господь в этом месте. Аминь. И я знаю, что что-то уже началось с вами. Аллилуйя. Вы много себе откроете с этого дня. Хорошо вас наставлены. Но вы должны даже идти глубже. Аминь. Как Феофил. Кстати, имя Феофил значит друг Бога. Друг Бога. Будьте другом. Друг ничего не скрывает от друга. Доверяйте Господу. Доверяйте Ему. И Он укрепит тебя. Он будет всегда рядом. Аллилуйя. Аллилуйя. Я буду передать микрофон пастору. Если вы заметите, что что-то начало измениться в своем здоровье, сердце, и стоит поделиться, подойдите к пастору и скажите, что Бог сделает для вас. Аминь. И этим ставь печать на свою свободу. Аллилуйя. Аллилуйя. Воздайте Богу славу. Рад побыть у вас. Растите от благодати благодати. Аминь. Найди твоего Феофила. Найдите Феофила и повлиять на него в хорошем смысле. И любите Феофила. Аминь. Люби ближнего. И пусть Господь благословит вас. Пусть Господь укрепит вас. С миром Божьим.